Wie heißt Kira und? Окей. К нам пришли гости, мы на даче. Всех приветствую. Вот какой, вот. Не топчи мои грибочки. Иди сюда, иди. Эй, ком. Ком zu mir. Ком. Du Яшац. К моему мужу пришел с работы один человек. Смотрите, что у меня выросло на даче. Ха-ха. О, это же вкуснейший гриб. Какая прелесть. Я его сейчас возьму и мы его дома пожарим. Сейчас сюда вот поскладываю. О, какой. Это же синяя ножка, знаете? О, хорошие. Совсем нету червяков. Отличный гриб. А это что у нас растет? Ну-ка, давайте посмотрим. А это какие-то, я не знаю даже. Такие я не беру. Я боюсь всяких незнакомых грибов. Так, что тут я где-то еще рвала? Еще видела гриб. Вот, смотрите, друзья. Сейчас сезон рядовок пошел. Вот. Каждый год, практически каждый год на одном месте у нас вырастают вот эти вот синеножки. Вот еще что-то выросло незнакомое мне на даче. Сейчас конец октября. Какое сегодня? Даже не знаю, какое число. И у нас еще тепло. Мы сегодня приехали. Будем сажать чеснок. Будем полить костер. Будем по возможности копать немного. У нас еще жарко. Смотрите, друзья. От соседа падают к нам орехи. Их много. Надо сегодня тоже все пособирать. Вот. Сейчас я обойду участок и посмотрю, может быть, еще где-то растут грибы. Потому что практически каждый год они у нас на даче растут. Немного, но все равно. Однажды я целое ведро собрала. Все это надо убрать, доски. Здесь росли помидоры. И перекопать на зиму по возможности, если будет время. Ну, надо найти время, да? Надо найти время. Копать я не могу. Будет копать муж. Посмотрим. Так. Малину я уже проредила. Все сухое обрезала. Так что с этим не будет дел никаких. Обойду сейчас, посмотрю. В этом году очень много яблок. Мелкие, но они зимние. Мы уже заготовили, рвали, складывали в ящики в подвале. Ну, столько всего нам не надо, потому что они все равно, как их не собирай, не складывай, они до конца февраля в подвале плюс 11 у нас. Меньше не бывает. И они уже до конца февраля все уже становятся какие-то вялые. Поэтому мы берем только сколько можем осилить. Сколько дети могут осилить. Вот мои сосны. Они зелененькие, принялись. Муж разбрасывает остатки грибов. Здесь между маленькими соснами. Мы надеемся, что когда-нибудь наша дача порадует нас красивыми грибочками. Так, что здесь? Опунции принялись. И довольно неплохо. Вот какие сидят шикарные. Вот. Огромные зимующие опунции. Так они и будут здесь жить. Еще цветет одна розочка. Вот. Муж говорит, зовет меня, что у нас очень много нападало орехов. Ну, прелесть просто. Можно немножко потрусить. Хорошо, принимаемся за работу, друзья. На нашей стороне еще очень много орехов. Они просто сохнут в кожуре и не падают.
Надо их сбивать. Там-то люди за забором гуляют с собаками, так собирают. Все, друзья, уже смотрите, наступает конкретная осень. Вот. Соберем орешки. Ну что оставлять, чтобы гнили? Жалко же такую красоту. Сейчас разведем костер. Орехи на этом дереве не крупные. Вот такие вот. Есть у меня заветные места, где намного больше, огромные орехи. Вот. Папа пришел. Так что продолжаем работу. Моя сваха немецкая, она, значит, сдает орехи. Их надо очистить от кожуры, почистить. И она сдает 14 килограмм, допустим, орехов на масло. Там какое-то конкретное число килограммов надо сдать. Последний раз я слышала, она 14 килограмм сдала. И получила. Ну, конечно, за это надо тоже платить. Смотрите, за забором сколько орехов. Куча. Georg, hier noch zu viele Nüsse. Ja. Nehmen wir das, oder? Ja klar. Warte jetzt, ich schlage erstmal vor. Я. Спрашиваю мужа, за забор пойдем собирать орехи? Он говорит, возьмем, почему нет? Что еще хочу сказать? У кого повышен сахар, друзья, не ешьте, пожалуйста, много орехов. Почему я знаю? Потому что у меня такая проблема сахарная. Так что сейчас будем палить костер. Я вообще-то собралась сегодня целый день на даче быть. Но муж так посмотрел на меня грустно, он не хочет. Вот. А я бы поработала, почему нет? Ведь когда-то все на даче надо же все равно до конца доделать. И вскопать гряды, и убрать листья сухие с деревьев. Почему бы не сегодня какую-то часть сделать? На нашем участке вылезло опять ореховое дерево. Я его удаляю, друзья, потому что если я его еще тут разращу, так уже все оно закроется со временем. Зачем мне? Не будет как сажать ни помидор, ничего. Ореховое дерево занимает очень много места. Костерчик распалили. Дым пошел, конечно, ужасный. Ой. Надо как-то аккуратно с ним, чтобы не приехал этот, который на дачах тут проверяют. Хотя уже прохладно и можно полить костер. Немножко попалим, поработаем. Ну что ж, друзья, я желаю вам всем здоровья, удачи во всем. Кто еще не закончил дела на даче, поскорее заканчивайте их и отдыхайте. Спасибо, что вы со мной. Пока-пока.